Приехали. Девочки, ваше впечатление о концерте продолжение. И Таня? Все было очень классно, очень классно до того момента, пока все не затопили. А а какой было? момент? Что вам больше всего запомнилось? Мне, как мы вышли на народный танец, первый номер, это было так классно, это было вообще обалденно, мы такие все, ух, Та воодушевленно, классно было, да, вот первый был самый обалденный, наверное, это вообще, Супер. Даже я не Это люблю. толчок всего концерта. Хорошо, Алена, давай, говори. Да. А мне вообще все понравилось. Я не знала, что я умею танцевать. Мы пришли и сказали, мы умеем только разговаривать. А потом оказалось, мы умеем петь, танцевать, э, рисовать. рисовать, все что угодно, только не разговаривать. Я вообще сказала, что я ничего не умею. Сашенька, рассказывай. На правах мужчины в этой компании. Мне полностью все понравилось. Особенно поддерживать первый вкус перед выходом на сцену, когда у некоторых там мандраж. <Мы> вот, потому я старался поддерживать. Я Они очень хорошо выступили. И я, как мужчина и как зритель, мне <Kendall> это все понравилось. Игорь, ты зритель, тебя я спрошу в последнюю очередь. Оксана, рассказывай. Мне очень понравилась общая атмосфера. Oh. И еще мне понравилась девочка, вот не помню, какие запутки. Но за вот эти 50 грамм перед концертом, Вера. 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 Все, на что она получила? что получил ответ? Детка, это умает. мы. пьем после. А что вы пили? Нет, Вера, Будет Вера для смелости. Нет, это а, ширина, еще? Перед все очень крутые и все молодцы. А мы на нас тут можно... будет? Сейчас, сейчас я верну я камеру. Еще, я еще, я да, Мы хотим, наверное, все меня сейчас поддержат. Сказать большое спасибо по э, девочкам, значит, так, третьего курса, это Оксане. Прошу камеру. Марии, прошу камеру на вас. Так, ну, Настя, мужскому. Настя, Настя, где-то. Настя, в общем, тут где-то есть сейчас увижу, скажу. Александру нашему единственному спасибо. мужчине. Андрей! Нет. А, ну, Андрей здесь не э, Андрей, Андрей он всегда с нами. Ну, да. да, да, я слышала да, третий пока только, да. И на может, сейчас хорошо. вернется в семью, Ой, я ей скажу тебя. спасибо. Сейчас она похвалит по черепу. Вот. Ну, что что сейчас она придет, мы скажем спасибо. Мамка. Да. Знаете, это... знаете, как нас можно было сегодня назвать? Так. Факультет красных губ. У нас были красные губы, да, на всех просто на всех номерах. Спасибо, Анастасия. На, Настя. Ну, ручкой. Настя, ваши впечатления о концерте? Ты села ну, самое темное если вы смотрели мое предыдущее интервью, то я была в шляпе. Ну, я думаю, здесь шляпа все в порядке. Просто она мне уже надоела. А, вообще-то все нормально было, да. Как нормально, я слышала, там кто-то упал, кто-то плакал, кто-то платья платье боялся не в том выйти, потому что в том он уже был, да? Да. Я так. снять ну как да у, кам... и у камеры сами... еще 5 часов зарядки и, и я так сказала, доходим что? до зрителя со стороны зрителей как смотрелся концерт да. <связывается> волнение <связывается> практически не было видно выступили <связывается> хорошо в принципе какие номера запомнились какие ляпы были видны? ну ляпы <связывается> по поводу вот этого колми-мейви <связывается> <связывается> Как мы вам расскажем? Скажите спасибо Игорю, он за задник нам снимал. Да! да. Спасибо, да. спасибо, Игорь, да, за то, что он боится. Саша. А, а можно за... я так на камеру при... пристыжу Сашу? Да. Ой, Саша, да. ты знал, что твой лучший друг боится высоты, он не знал. и он полез еще... снимать задник. Игорь! Я знал, но он все равно сделал вид, что я не знал. Он не знал, что Саша, он лучше другого. Саша просто не хотел выказывать слабость Игоря. И он хотел, чтобы его лучший друг поборол свою слабость. Нет, я бы тебя не пустил. Маша, Маша, Маша. Вот девушка, Ина. Ина вернулась в Спасибо, тебе, дружно. Раз, два, три. Спасибо! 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 я еще вам кричала. Не Итак, это было первое видео. Пока еще все не пришли. Пока все еще трезвые и очень милые. Поэтому продолжим нашу съемку немножко позже. Пока-пока.